Дарья, привет! Приветики. Ты прекрасно выглядишь, люблю очень. Привет. Светлый цвет на Жень. Какие у тебя руки холодные. Надеюсь, сердце горячее? Да, конечно. Ага, отлично. Супер. Ну как дела? Все замечательно. Отлично? Да, ты, кстати, так молодо выглядишь. Моложе, чем на фотографиях. Да. И моложе, чем на возраст. Но на самом деле, спасибо за комплимент. Правда, спасибо. Дело в том, что я скажем так, пить перестал достаточно давно со спортом, поэтому сейчас в первую очередь я слежу за своим. Знаешь, как это бывает? Те люди, которые понимают, что всеми такими злоупотреблениями нужно в детстве отболеть, да, они, соответственно, понимают, что в определенный момент, когда есть уже какое-то что-то трещит по швам, то все эти детские моменты, связанные с излишествами нехорошими, нужно брать. Вот, и войти во взрослую жизнь с креслом-качалкой, пледом, да, и спокойной, уравновешенной жизнью. В спортзал ходишь? На скакалке прыгаю с утра. Дома? Бывает на улице. На меня немного странно смотрят, но в целом это помогает быть чуть моложе моего возраста. Ну, это здорово очень. Я тоже спорт люблю. Да ладно? Да. Ты молодец. Это хорошо. Это говорит о том, что человек как минимум не ленивый. Ну да. Тебя надо в форме держать, я считаю. Ты сказала, меня надо в форме держать? Себя. Меня надо тоже в форме держать. Согласен. Ну, чем займемся? Я не знаю, я бы, может, перекусила где-нибудь. Перекусила бы где-нибудь? Да. Ну, можно перекусить. Ты какую кухню вообще любишь? Какую я кухню люблю? Ты знаешь, у мужчины вообще нет смысла спрашивать, какую кухню он любит, потому что мужчина, ну, практически 99% мужчин все любят пожрать. О, мощно. Ну, я не знаю, если ты встречала мужика, который не любит есть? Нет. И я такого мужика не Ну, может, встречал. какую-то определенную, там, итальянскую. И, кстати, ресторанчик есть очень крутой недалеко. Да? Да. Замечательно. Я пасту люблю. Да? Да. Круто. Ну, давай сейчас мы определимся тогда, когда, чего и куда, и поедем, да? Ну, давай. Давай. Ты где вообще живешь? За городом или у тебя где-то здесь квартира недалеко? Слушай, ну у меня и квартира есть в центре, но я там редко туда приезжаю, потому что, ну, неудобно, по пробкам вся эта история. И я живу за городом, у меня свой дом, 500 метров, недалеко от дома. Ты живешь У меня один? собака, Какая порода? французский бульдог. Блин, так здорово. Они такие милые, когда маленькие. Когда маленькие, да, но когда вырастают, они начинают храпеть, пердеть и грызть все, что не попадя. Ну, ему там здорово очень, наверное, за городом, там территория, может, большая. Ты знаешь, даже если бы она, эта собака, не жила за городом, у нее все равно было бы все в порядке. Понимаешь? Потому что она ест, спит, в общем-то, и с ней еще и проводят какие-то моторные действия в виде игр. Поэтому у нее все хорошо. Поверь мне, у нее все хорошо. Путешествовать ты любишь? Только хотел сказать, бывает, правда, когда я уезжаю, да, она по мне скучает. А путешествовать, конечно, не то, что люблю, это обязательно нужно делать. Нужно отдыхать, нужно менять обстановку. Я несколько раз в год выезжаю, и ничего там такого не вижу. Всем желаю такой же возможности. Да, это круто очень. Я вообще обожаю путешествовать. Ну, то есть... Итальянскую кухню в Италии полюбил. То есть, в принципе, скажем так, забегая немного вперед, мы могли бы на выходные слетать в Италию, Да. поесть в каком-нибудь твоем любимом ресторане. Конечно. Я тебе могу показать свои любимые рестораны. Отлично. Это прекрасно, это прекрасно. Ладно, слушай, все, значит, вроде неплохо. Ты мне нравишься, вот честно тебе могу сказать. Ну, ты тоже ничего такой. Да, я тоже ничего. Ничего. Извини, что я в очках, я переболел недавно, вот, и у меня от солнца глаза слезятся просто. И сегодня, видишь, в Питере что-то необычное просто. Опять погода какая-то странная. Вот, поэтому я в очках. Могу показать тебе свои глаза? Да, нормально. Нормальные глаза? Все нормально? Да. Настоящие, не стеклянные. Как я уже сказал, ты мне нравишься. Но ты понимаешь, какая история? Вот я тебе честно могу сказать, я не знаю, что ты искала на сайте знакомств и что ты ищешь здесь. Но мне нужно, не то чтобы даже это неправильное слово, я ищу жену.
вот буду прям, да, мне вот эти все одноразовые встречи, вот эти все шпили, выли, ага, и разбежались там, меня это уже не особо интересует, да, и как я уже сразу сказал, что я этот детский возраст, он у меня остался позади, и мне нужно что-то такое, ну, уже более солидное, что ли, ну, понимаешь, да? Я так рада, на самом деле, потому что надоели уже эти мальчики из сайт знакомств, которые там хотят переспать, и все, одноразовые отношения, мне тоже это не интересно, мне это надоело уже, я тоже ищу серьезных отношений. Я хотел тут сказать, что я тебя понимаю, но мне мальчики не пишут, что хотят со мной переспать. Хотя нет, вру. Ты знаешь, мне тоже иногда пишут мальчики по поводу интимных встреч, но, слава богу, я, как знаешь, скучной ориентации, поэтому надеюсь, что меня пронесет до конца жизни, все будет хорошо, да. Это хорошо, что ты тоже ищешь мужа, это круто, да, это круто, но есть еще один небольшой нюанс. Я действительно проговорился же, да, сказав, что мы живем в доме, да? Ну, ты с собакой. Да, ты с собакой. На самом деле там не только собака есть. Я ищу, только ты постарайся нормально отреагировать, не первую жену. Точнее, даже не первую, а не единственную жену. Это как? Я знаю, что многоженство у нас и не в почете, и не узаконено. Но у меня уже есть 2 жены. Мне нужна 3-я жена. У меня с молодости, ну с детства-молодости был определенный вот такой, знаешь, в голове образ моей счастливой жизни. И в этой жизни есть 3 жены. И каждая, соответственно, родит мне там, ну, по минимуму по 1 ребенку. Что, тебе одна жена не устраивает? Это, знаешь, вот, ну, скажем так, в моем сознании счастье выглядит именно вот так. Зато смотри, я не буду изменять, понимаешь? Мне 3 женщин вот так, тем более я становлюсь старше, и, так скажем, мои какие-то физические возможности тоже, они не ускоряются, наоборот, притухают. То есть я не буду изменять, мне хватит 3 женщин. Как это я не буду изменять? Ну вы же 3 жены мои будете, я же вам, не буду ты же никого. каждый изменяешь другой. Нет, ну как, это же не измена. А что это? Это совместное сожительство. А вы еще живете все вдвоем вместе в том доме, да? С собакой? Мы живем в том доме все вместе с собакой. Вот подумай просто вот опять же, о плюсах, да? Есть дом, жизнь за городом, есть путешествия, да? Есть путешествия, рестораны твои любимые, у тебя все будет. Объясню почему. На самом деле у меня действительно все неплохо в плане бизнеса, и если бы я не мог тянуть, скажем, тогда же слово тянуть очень плохое, если бы я не мог содержать 3 женщин и их детей, я бы, конечно, никогда в это не вписался. Поэтому вот сразу тебе могу сказать, ты вот сразу нет не говори, ты подумай о плюсах. У тебя все будет в шоколаде, понимаешь? Вообще все, ты ни в чем не будешь нуждаться. Все, что от тебя, грубо говоря, требуется, это быть со мной рядом и родить мне ребенка. Но у тебя будет вообще все, вот все, что захочешь. Ну, в пределах космоса. Машина, деньги, путешествия, все. Но вот есть такой момент. Отдельная комната, соответственно, у тебя будет. Ну, то есть в доме ты там вы не будете жить, вы не будете спать на одной кровати 3, а я буду входить такой с ударом ноги в дверь, там, да, справа-слева отшмыгнули, да, и запрыгнули. Такого не будет. Все очень корректно. Женщины, которые у меня там живут, да, мои 2 жены, они вполне себе коммуникабельные, и вы, я думаю, что... А как твоя 2-я жена относится к твоей 1-й жене? Была точно такая же ситуация, я вот точно так же рассказывал, и тоже ее терзали сомнения, понимаешь? Но когда, условно говоря, я показал свои возможности в реале, то, соответственно, ситуация понемножку начала склоняться в сторону, а почему бы и нет. Что скажешь? Ну, надо подумать, конечно, над этим. Ну хорошо, давай, еще такой момент есть. Ты пока думаешь, да? Пока думаешь. Нет, давай сначала ты скажешь все-таки, чтобы мы зря не делали движений каких-то. Ну подумай. Это очень интересное предложение, на самом деле, можно было бы и попробовать. Ну хорошо, это отлично. Давай, знаешь, вот еще такой момент есть один. То есть это еще не все, еще будут сюрпризы. Это не сюрприз, это просто момент такой, что мне нужно набрать как раз мою 1-ю жену, да, потому что все-таки вы будете жить все вместе, и чтобы она дала свою оценку того человека, который, соответственно, придет к нам в дом.
Сейчас мы на видеосвязь выставим и поговорим. Алло. Маша, привет, помаши мне ручкой. Привет. Привет. Слушай, ну вот я, собственно говоря, с кандидатом на наше, так скажем, наконец-то счастливое времяпрепровождение, да, вот разговариваю с девушкой, мне она очень нравится, и мне бы хотелось, чтобы ты дала свою, вот сейчас я поверну камеру к ней, чтобы ты дала свою оценку, вот, и, соответственно, мы бы там уже дальше бы начали как-то с ней общаться, вот. В общем, смотри, зовут девушку Даша. Привет. Привет. Ну, поздоровайся, да, привет. Ну, Привет. Что-то ты не в этом самом, не в этом. Что случилось-то? Ну, слушай, не знаю даже. Ну что? Ну, как бы, я думаю, так себе вариант, конечно. То есть тебе не нравится? Ну, какая-то, честно говоря, никакая. Может, потом поговорим, а? Так, Маш, я понял тебя. Хорошо, занимайся делами тогда. Ладно, я тебя услышал. Спасибо, давай. Угу. Ну, давай. Пока. Вы что, вообще? Она вообще себя-то видела? Не, ну она себя видит, конечно, в зеркале. Ты видишь, какая история? Я, к сожалению, если она не одобрит... Вы с ума сошли? Вот у вас тут шведская семья какая-то, и мне сейчас сказали, что я не очень. Вам всем лечиться, мне кажется, надо вообще. Почему? Ну, вы непонятно как живете. Одна жена, вторая жена, еще третья жена на какой-то сайте знакомств предлагаете. Вы, в себе? Ну, ты, понимаешь, просто вы же вместе будете жить. А если ты ей не понравился, она будет потом мне мозги вынимать по поводу того, что там, не нравится мне человек там. Я по-любому должен ей показать был. Но, к сожалению, извини, не срослось. Прости. Мне кажется, всего хорошего. Да, до свидания. Не обижайся! Не обижайся на меня, потому что я просто люблю женщину. Если бы я мог потянуть больше 3, я бы, соответственно, конечно же, потянул. Друзья мои, вы видите, как складывается ситуация? Собственно говоря, нет ничего невозможного. Есть просто мало денег, маленькие зарплаты, ну и, может быть, маленькая писька, не знаю. А в остальном, да, собственно говоря, когда много денег, можно письку увеличить и заиметь себе 3, 4, 5, 5 жен. Да, они поломаются сначала, но потом все равно. Очень много знаю историй. Каких историй? Все там рядом с боком, когда жены знают про любовниц. Да, просто знают, чуть ли там, блядь, не в кафе вместе ходят, но всех все устраивает. Почему? Да потому что все понимают, как жизнь устроена, да? Кто, блядь, бабки засылает, тот, соответственно, и гуляет всех вокруг. Друзья мои, к сожалению, мир устроен именно так. Ничего с этим поделать нельзя. Хочешь видеть, хочешь каких-то излишеств, плати. И все дороги перед тобой открыты. А женщины, женщины слабый пол. Поэтому, конечно же, засветив несколькими хабаровскими, ты можешь с ними делать, что хочешь. Пишите, особенно женщины, которые все-таки испытали расклады по поводу, или у кого-то история есть, что они испытали расклады с богатым, с кучей баб, или с бедным, но, скажем так, в счастье. И что в итоге, к чему они склонялись? Вот очень интересно статистику услышать. Пишите, друзья мои, а я поехал дальше, потому что у меня еще одно свидание. Пока-пока.